Приветствую уважаемых подписчиков и гостей нашего канала. Перед просмотром ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик. Недавно 3 человека, 2 из которых являются положенцами уголовно-преступной среды и имеют статус кандидатов в законники, незаконно пересекли государственную границу Казахстана. Непрошенные гости поселились на съемной квартире. Но вскоре всех их накрыли сотрудники ДКНБ Республики Казахстан по городу Алматы и полиции. Выяснилось, что один из подозреваемых является гражданином Грузии, а его подельники – гражданами Таджикистана. 2 из задержанных собирались короноваться вскоре после возвращения из Алматы, то есть получить статус вора в законе. Они поддерживают тесные контакты с законниками Азизом Батукаевым, более известным как Азиз, и Давидом Герлиани, которого в криминальном сообществе СНГ знают как Дата Свана. Сотрудники КНБ и МВД обнаружили и изъяли у подозреваемых 2 боевых пистолета, обрез охотничьего ружья, множество боеприпасов к ним и несколько единиц холодного оружия. Один из задержанных в 2019 году уже привлекался к ответственности правоохранительными органами Республики Казахстан и был выдворен за пределы республики. Чем же, имея такой арсенал, планировала заняться в Алматы эта троица? По информации КНБ, их взяли в тот самый момент, когда они готовили вооруженные налеты на предпринимателей Алматы. Впрочем, этим их деятельность не ограничивалась. Участники транснациональной ОПГ хотели сформировать в мегаполисе устойчивую преступную группу и отработать схему крышевания объектов бизнеса, принадлежащих предпринимателям из таджикской диаспоры. Об этом официально сообщил КНБ Республики Казахстан. Чтобы иметь денежки не от случая к случаю, а на постоянной основе. Караван отмечает, в центре внимания боссов транснационального криминального сообщества Казахстан оказывается далеко не в первый раз. Так, 18 лет назад гости из солнечной Грузии не только гастролировали по Алматы и другим регионам Казахстана, но и обучали местных воришек подлым методам барсеточников. 2 их главарей были ворами в законе. А 15 лет назад к нам также наведывались гости с Кавказа. Как и свежезадержанные в южной столице, они также имели статус кандидатов в законники, правда в более мирной криминальной ориентации. Специализировались не на крышевании и разбойных нападениях, налетах, а на квартирных кражах. Тогда они отметились в ряде областей и в Алматинской области. Сколько времени залетная банда провела в Казахстане и жители каких именно городов и поселков стали жертвами воров-домушников, точно неизвестно. Дело в том, что действовали те гастролеры чрезвычайно оперативно и, обчистив очередную квартиру, бесследно исчезали. В Алматинской области, кроме Талдыкаргана, они побывали еще в Талгаре, Есике и Каскелене. Успела банда поработать и в южной столице. Конец успешным гастролям импортных домушников в столице Алматинской области положили 2 свидетелей. Они видели, как 5 подозрительных людей кавказской внешности прикатили на 2 свеженьких авто прямо к самому подъезду очередной жертвы, а затем садились в машины с большими спортивными сумками в руках. По словам бывшего в то время начальником УВД Талдыкаргана полковника полиции Бейсибаева, на всех подозреваемых и их автомобили были срочно составлены подробные ориентировки. Их разослали по всем РУВД, РВД и ГВД области, а также передали на контрольные посты, говорил полковник. И уже в половине 9 вечера дежурный наряд дорожно-патрульной полиции сообщил оперативному дежурному УВД о задержании похожих машин. Одной управлял 45-летний уроженец Грузии Серго, а за рулем второй сидел 33-летний Шалика. Кроме водителей в машинах находились 3 их приятелей. После того, как всех подозреваемых сковали наручниками, сотрудники полиции приступили к личному досмотру. Данная процедура весьма порадовала следственно-оперативную группу. Из карманов и барсеток преступников полицейские изъяли около 4 миллионов тенге, 11 тысяч долларов США, 4950 евро, 90 тысяч рублей и несколько десятков золотых ювелирных украшений. В машинах обнаружили полный джентльменский набор приспособлений для открывания и взлома дверных замков. Необходимо отметить, что в момент задержания никто из подозреваемых не проронил ни единого слова.
Они не оправдывались, не пытались объяснить, откуда взялись такая крупная сумма денег и воровские инструменты. Всех их сотрудники полиции сначала доставили в изолятор временного содержания Капшагайского ГУВД, где те провели несколько дней, а потом перевели в изоляторе временного содержания УВД Талдыкаргана. Как нам стало известно, на допросе подозреваемые потребовали, чтобы в отношении них немедленно прекратили расследование. В противном случае они угрожали оперативникам и следователю расправой. О дальнейшей судьбе следственно арестованных и ходе расследования уголовного дела нам рассказал Ардак Яндибаев, который тогда служил следователем и вел это дело. Сначала подозреваемые играли в молчанку. Потом один из них разговорился. По его словам, все члены группы были гражданами Казахстана и Кыргызстана. Но родились они в Грузии и Дагестане. Вскоре, впрочем, выяснилось, что он лжет. Главарь домушников, как и его подельники, являлся гражданином Грузии. Сотрудникам полиции удалось установить, что он в юношеские годы был приговорен Верховным судом СССР к 10 годам лишения свободы за убийство. В тот момент он и еще двое его подельников ходили в статусе кандидатов в воры в законе. К любой краже они тщательно готовились, продолжил свой рассказ наш собеседник. Мы подозревали, что группа имела разветвленную сеть наводчиков не только в Талдыкаргане и в других населенных пунктах Алматинской области, но и в Алматы и регионах Казахстана. Поэтому осечек у них никогда не было. Получив информацию о том, где проживает тот или иной состоятельный гражданин или гражданка, они первым делом проводили разведку местности. Кто-то из воровской группы в течение пары дней наблюдал за домом или квартирой будущей жертвы и выяснял, в какое время она уходит и когда возвращается. Сколько человек там проживает, какого они пола и возраста. Затем, улучив момент, приезжали на одной из своих машин, парковали ее поблизости и, оставив водителя за баранкой, входили в подъезд. Там они сначала звонили в дверь, и если на звонок никто не откликался, отпирали замок отмычками. Одной из жертв домушников-гастролеров стала местная бизнесвумен. Преступники покинули квартиру этой дамы с рекордным уловом около 20 миллионов тенге. Следствие смогло доказать им 15 эпизодов, но, видимо, это далеко не все. На вопрос, почему они приехали именно в Казахстан, главарь банды домушников ответил лаконично: «Здесь живут богатые люди». Суд приговорил квартирных воров к лишению свободы на срок от 8 до 12 лет. Больше всех за решеткой провел главарь.